видите роль отца во время беременности. Вот ваша роль в беременности вашей жены. Я не различаю периоды до беременности и, после, и, и, и во время беременности, потому что я как исполнял свои обязанности, какие они обозначены не в письменном виде, конечно, просто обозначены свои обязанности до беременности, так исполняя их и во время беременности. И если жене нужна какая-то дополнительная помощь, она всегда может мне попросить об этом, и я это сделаю. А что, по-вашему, изменилось в вашей жене и требует вашей особенной помощи? Шнурки я ей завязываю, потому что вот, она наклоняется. Вот может. видите, ну, возможно, у вашей жены менялось настроение, менялось самочувствие. У нее появлялись какие-то причуды во время беременности, пищевые, там ей почему-то хотелось срочно в аквапарк или куда-то еще. Вот Мне... как вы с этим справлялись? Мне повезло. Мне повезло во всех наверное, аспектах беременности, которые может быть, потому что у моей жены, если менялось настроение, то оно менялось в лучшую сторону. Очень редко, очень совсем редко. Ей хотелось просто поплакать. Просто ей становилось и как вы себя вели во время плача? Я обнимал ее и говорил, что все будет хорошо. А какие были еще варианты сказать ей? Не реви. Ну, я же лучше собаки обнимать и говорить что любишь вот это единственное артур скажите пожалуйста какие самые необычные вещи вы можете вспомнить на протяжении беременности вашей жены На медвежонка стала похожа это особенность Я шучу. по вашему как должен себя вести мужчина во время беременности Ж жены но роль мужчины во время беременности жены колоссальна. Это человек, который находится практически круглосуточно рядом со своей женой. Он наблюдает иногда невольно все изменения ее психологические, все вот, плаксы, все срывы, все взрывы эмоций. Муж наблюдает все изменения в теле, которые совершаются у беременной женщины, как вы сказали стала похожа на Мишку. Не всегда женщине это самой приятно. И в этот период очень важно, чтобы она чувствовала поддержку своего мужа. То есть э, вот эти вот э, сюси-пуси, они очень важны. Женщина должна чувствовать себя любимой, красивой и желанной во все, абсолютно каждый день своей беременности. Потому что если она на миг усомнится в том, что она перестала быть интересна своему мужу, она может упасть в глубокую депрессию. Поэтому роль мужа во время беременности, ну, будем так говорить, некий психологический буфер. Не на все нам нужно давать реакцию, потому что беременные женщины бывают невыносимы. Я как никто это знаю. Я с ними работаю каждый день. Я сама была два раза беременной. То есть взрыв эмоций, которые вот перемены настроения, которым подвержена беременная женщина, это все гормональный фон, который сопровождает ее беременность. Просто любить и давать понять своей жене, что вы ее любите, тогда все будет замечательно. Ну и конечно забота, помощь. Вот вы сказали, вы завязываете шнурки, замечательно, но будет срок побольше, больше вещей она не сможет самостоятельно делать без вашей помощи. Старайтесь всегда предлагать ее по случаю и не по случаю. Я пытаюсь сейчас вот вас слушаю, пытаюсь подобрать слово правильное. Самое, самое такое нейтральное будет непонимание. У меня дичайшее непонимание, почему люди так относятся и описывают процесс беременности. То есть мужчина должен во время беременности проявлять, говорить, что любит, сюси-пуси, бла-бла-бла и тому подобное. А до беременности? Ну, то есть я не понимаю, почему люди разделяют. То есть, если мужик э, во время беременности не говорит, что любит, значит, у женщины будет депрессия. То есть, а если он до беременности этого не будет делать, то у нее не будет депрессии. Нет, Артур, это... я хотела сказать, что во время беременности это нужно делать с двойной силой. То есть, если у вас был какой-то базовый пороговый уровень до, то во время беременности вы должны повысить градус. Если вы будете давать ей обычную порцию внимания, обычную порцию комплиментов, она думает, все, он делает так, как обычно, он перестал меня. То есть ничего не изменилось, если да. я делаю так, а как вот обычно, значит я так же и люблю. Она хотела бы большее внимание в этот период. Она же носит вашего ребенка, она рассчитывает на большее участие с вашей стороны. Ну, это психологически... Знаете, это похоже эффект. на 8 марта. Типа, 8 да, марта затяну, тебе 10 роз? А Нет, я к тому, что я сравниваю это с 8 марта, когда все рьяно начинают поздравлять всех. То есть, вот, вот этот, в этот день. А до этого этого никто не делает, не носит цветы, ни, ничего не делает. Мне нет, ощущение, если нас... в вашей семье это вот взято за правило, и в ваших отношениях все идеально, я только радуюсь. Не просто если вы это mm. все рассказываете, значит, значит... Я знаю, о чем я говорю, да, значит, к сожалению. Это такой пробел mm -hmm. очень У меня, большой, к сожалению, нет. бывает очень часто, когда приводит жена своего мужа на визит, говорит, доктор, вы ему расскажите. <к frontline> что меня надо холить лелеять, мне надо помогать, потому что он никак на меня не реагирует. И вот эм... когда с мужем начинаешь беседовать, объяснять: да, говорит, да она ж на меня рычит по поводу и без повода, я говорю: ну, это ее гормоны, она нервничает, она беспокоится, вот так она реагирует. А я думала, она меня перестала любить, и лишь бы я ушел. Для меня, глядя на мою жену, беременность это прекрасное для нее состояние. То, что у нее появился лишний где-то там килограмм или сколько она их набрала сейчас, я даже не знаю, сколько она их набрала, mm -hmm. и появился живот, делает ее только красивее, потому что она находится в этом состоянии. Это это прекрасное состояние. Ну, это, ну просто вдумайтесь, да? Человек носит в себе человека. То есть вот внутри человека женщины растет. И, и, ну, это, это божественно.